чтобы восстановили великой царица Российской империи, честной, добросовестной, хоть немка, но только пользу делала для Российской империи, справедливо воссоединяла земли. Я деньги бы дал, но мне пенсия малая, я, мне 86 лет. Я с удовольствием, это тоже наша история, которой мы должны гордиться. Ну, если бы я знал, что идея воплотится в жизнь, то, возможно, да, пожертвовал бы. Конечно, за. Потому ну, что история не популяризируется сейчас, а на основании этих памятников мы можем помнить хоть что-нибудь. Ну, не знаю, свои свободные средства я бы предоставила. Екатерина – это образовала наш город. С ее руки, если бы этого не было, то мы бы, я не знаю, честно, откровенно, может быть, был бы другой городок, но не этот замечательный. Инициаторы повернения в Днепропетровск памятника Екатерине Великой впевнены, что при схвалении смелой идеи мискраду, швидко найдут ей спонсорев. Наразе от памятника Екатерине другие в Днепропетровску залишился лишь постамент. На нем с 1903 1971 року височить фігура знаменитого сподвижника вченості Михайла Ломоносова. А зображення вінценосної особи з'явилося на цьому п'єдесталі на проспекті Маркса, тоді Катерининському на півстоліття раніше. Вперше ж скульптуру встановили у 1846-му на Соборній, нині жовтневі площі. В революційний період на початку ХХ століття імператрицю прибрали в історичний музей. А під час фашистської окупації мідна Катерина безслідно зникла. Серед евакуюрованих речей музейных предметов. Памятника нет, он оставался. В 1943 году, когда город освободили, памятника не оказалось. Все наши поиски, которые мы вели, успіхом не увінчались. Не менш цікава і загадкова історія появи пам'ятника великої імператриці в нашому місті. За однією з версій німецькому скульптору Мейру його замовив Потьомкін. але князь скоро помер. І статуя залишилась незатребуваною. За іншими даними, замовником ізваяння був Афанасій Гончаров, дід дружини поета Олександра Пушкіна. Таким чином гончаров хотів увіковічити візит Катерини на його полотняну фабрику в Калузькій губернії. Вся ця історія дліла засадочно довго умирає тільки На вторая поставить памятник при Павле это было все равно, что простелить себе дорогу в Сибирь. И этот памятник находился в подвалах полотняного завода. Когда Пушкин сватался к Наталье Гончаровой. Э не было достаточно приданного. И тогда семья решила в качестве приданного Пушкину вручить эту медную бабушку, как называл сам ее Александр Сергеевич. Он пытался от нее избавиться, искал покупателей, но так и не нашел. Он погибает в бой 1837 года, а летом 1837 года наконец-то продают такому деятелю из Петербурга Бергу. Она стояла где-то в его, там, в Петербурге, во дворе, по-моему, увидела один из Екатеринославцев этот памятник, приехала сюда и сказала, давайте соберем деньги и выкупим. Он был выкуплен и поставлен перед Преображенским собором. Можливо, колись Дніпропетровськ отримає, якщо не пам'ятник Катерині II, то хоч його 50 сантиметрову копію. Її виготовили нещодавно спеціально для виставки в музеї Пушкіна у Москві, користуючись фотоматеріалами, наданими Дніпропетровським історичним музеєм. Дніпропетровські музейники сподіваються назбирати 10 тисяч гривень, аби викупити для експозиції міні скульптуру. Про відновлення колишнього пам'ятника не мріють. Зіснільзяв так ділити поспішно якіта рішення. Це має бути серйозний апрос. какого-то населения города для того, чтобы памятник не стал причиной, будем говорить, такого конфликта в городе. Ольга Хнучева, Александр Вернегоров, новини девятого канала.